я, Катя, мы снимаем жизнь нашего котёщи. Ты распоясался? Али как? Смотри в камеру. Смотри. Давай оператора кусай. Я испугалась. Ой. О! На, подержи камеру. Кот сбегает. Давай закутывай. Отойди от света. Подержи камеру. Я знаю, как... Бедный кот, не повезло ему. Ему не нравится. Не надо так камеру близко, ему не нравится. Не любитель камеры. Это вы? Кота держи. Скажут нам, что вы над котом издеваетесь. Ничего не скажут. Подожди, не трогай его! Смотри! Я тебя поймала. Он мою пену съест! Там ее не осталось. Ну там же есть ресторан. Нет, я тебе дам корм. Все, пошли. Ты снимай, пока ты все смотри. Я хочу его взять. И мы продолжаем наше видео. Мы были на паузе. Сейчас наш котяси кушает. Так лучше. Котяси, ты хороший? Не надо было меня трогать, стой. Я Катя, кстати. Это Женя. Она мой оператор. Давай, дубль 2. Давай. Только не трогай мой Дубль полотенце. 5. Типа я какой-то это. Типа какой-то шаман. Такая, не надо было это делать. Давай заново. Ты мне дело. Ой, обредень. Подожди. Не бойся, я твоего кота не трону. Пойдем. Сейчас, давай. Подержи кота. Ладно, не надо. Ты что шаманишь? Давай, теперь снимай меня. Только не наступай. Не наступай на полотенце. Она твоя, давай. Ты снимаешь? Да. Когда я Да впереди? не надо. Надо с моего ракурса и подальше. Давай. Пошли. Шаман. Морозик, тебя выкакали. Я его быстрее. Блин, что? Выкакали опять Морозик. За сентябрь. Это называется «Мама, я родился». Мама, это Катя. Я не могу. О, песня! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вы бы знали, как мы в школе сегодня